Еще, еще раз, если вам не трудно, снимите, пожалуйста, это, чтобы вы знали, в какую, какую халатку мы все вместе с вами влезли. Я говорю все вместе, потому что сейчас в результате вот этих событий, которые произошли, э, у нас есть документы, которые доказывают, что Совет, который принимал решение по передаче земли в приватную властность, в аренду и еще э, остальное, оно, он это делал абсолютно нелегитимно. По той Они з фонду держмайна нам дали відповідь, що ті забудови, которые аналогічно, я просто по вашій забудові, по-моєму, не давала запад. У мене это є написано, що этот орган відсутні відомості про, про засновників Київради. Ради. Відсутні відомості, і що на, не віде, на землі делянки, да вот это саме головне. Ви після ми зараз з вами, от чому существують такі правозащитні організації? От смієте ж фонд державного майна, це не копія, это оригінал. 10.07 Речь річ о том, что що фонді державного майна вот був запит по всім забудовам, которые по приват... по власності конституційного суду, Верховна Рада, кому належиться э, ці приміщення? Дивіться, що вони пишуть. Фонді державного майна відсутні відомості про засновників юридичної особи з назвою Київська міська рада. Тобто, хто їх створював? Під що А ми зараз наповнюємо далі документи, що підтверджують право власності, і відсутні документи, що підтверджують право власності чи користування. земельными делянками, наведенными в тему. Так это были а каких, ребята, а каких земель, о каких земельных делянках идет речь. Смотрите, да. это мы подавали запад в 2013 году. На то время мы, как организация инициативной группы, знали конфликтные забудовы. Мэропельская, 29, которая была в 2007 году отдана. Вот, ну, вот, это... вот, нет, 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 вот э, против юности Алишера Наваи, вот куда едете, там Роберска 29, э, значит, приватную властность отдали придомовую территорию. Не, не, нет, мы Дальше, подождите, да. юности 8, которая сейчас идет застройка, три этажа, ой, четыре, там 10 этажей уже. На юности 8 они строят, а у них нема документов на это. Вы понимаете, это у нас э, малышка 4, Одного это вся экологически захисна хес смуга. Малышка 4 тоже не имеет. Улица э, генерала Жмаченко, вот это то, что мы. Все здесь не имеет права места быть. Поэтому дальше. <существует> что дальше? Тоже вот это не имеет. что <существует> есть, же дальше? Да, В связи с тем, что такое получилось. <существует> вы и мы что оказались, <существует> э, а то, что вы я звоню на 15 тысяч, ну, ну, я, ну, я это я я я Уже доверили это. многим, да, уже прошу. было. Верили вот столько раз да, на выходе, да. поэтому не верим. Документ. А дальше я вам могу сказать, как человек, который я не буду на себя все брать, я познакомилась с людьми, которые имеют по три посвиты, разобрались вот в этих всех привидениях. И я могу сказать вам, люди добрые, послушайте, я вам могу сказать одно. Все нелегитимно. Осталось только одно. Ваш паспорт. Конституция, которая неимоверно защищает наши права, мы просто об этом не знали. Нам специально мозги запрещены. И ваше, то, что мы стоим на земле, земля наша, она является частью национального богатства, и мы здесь, мы дальше читайте, Нет, пожалуйста, на сайте, мы все расскажем. Если мы сейчас домовые комитеты комитета да. вот этими протоколами, не объединимся в единый комитет и будем все с юридическим лицом, ни одна вот эта вот застройка должна быть остановлена. До тех пор, пока не будет контролирующим органом, мы должны проверить. Потому что не верим ни одна организация, не не ни одна не может не так, как это мы и малые скорбы это наш судьи. Ну, да, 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 суды да, сейчас да. не вот выполняют не нашу. они все судьи, да, деятельности. Да, а а это Правильно, она и зарабатывает сама себе самофинансирование, поборами, да. Вы да, представляете, какое мы государство. Вот поэтому наши я... дети вот да, небесные на сотни не и сейчас Так, Я не был, а пространство. Вы все равно вы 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 будете вынуждены рано или поздно, будет седина, и будет неспособность работать, надо будет социально. Я понимаю, но вы же нас положите, что у вас все законно, что вы, что вы такой весь Во-первых, о законности речь не запомните законности подняли, стройки да фигу... даже вот этой вот а, э вот это, монстра. Это... ну не ко мне. Ну честно, ну, честно, не ко мне. Найдите того, Откройте кто земельный сра... кадаст, Сейчас любой человек может кликнуть и посмотреть, чему там принадлежит, а, и какая территория. Э, значит, э, пишут коммунально, нет, здесь, по-моему, приватная власть, не буду говорить. А так пишут коммунальная власть, а там уже аренда на 50 лет. Хорошо, ПИТА занимала маленький кусочек земли, маленький. маленький. Вот почему здание а, разрослось, непонятно разрослось непонятно не, по... не размеров? Ну, ну вы же были на этой ваша пита была. Вот почему ваша пита была маленькая, а это здание большое? Нет, потому что большое поглощает маленькое. Это... Я, Олег. В духе Винита. нашего государства. Ну послушайте, ну да. разве Олег, Олег, да. не так? Ну да, кто-то съел кого-то, ну, кто-то кого-то погрынул. Это, кого по да. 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 а это чье помещение? Вадика? Ну это вообще как бы, это вот эта вся их территория, да. вся их земля. На да. каком основании? Да, это, это и национальное оба, богатство, которое родителями нет, нашими дедами зарабатывали для нас. Все и мы <coughs> должны... Все как и учиться, так они нажили а за счет общей да, природы нашей, за счет всей речи, воды нашей. И бизнес, вы должны иметь, это было Сейчас мы закопаем, вот сейчас мы закопаем. Дело такого рода, что... Они взяли эту землю под долгосрочную аренду. И поэтому они сейчас ей как бы распоряжаются. На, на этом основании. Но, но мама это работала. Но это этим этим было самым еще кущами, а то еще и позже. Поэтому ну хорошо, то та сторона, путь не дает, так, дает и нам сторона. Мама работала фармацевтом, а бабушка, мой дедушка служил медикином. Дальше что? Ну дальше да, что? Да, что? Ну давайте конструктивно. Вот ну давайте, ну давайте конструктивно. Ну, да, да, ну я да, да, слово, да, да, ну, ты ты я же слово, да, я но же слово, ну я же слово, ну я же слово не возразил. Только что? Я вам точно сама обещаю. Не дай бог, этот не станет здесь. Он не надо. У вас камера включена? Может, возьмите крупным планом. Не будет. Как ваше имя и отчество?

вот тоже камера включена? Включена, включена. Да. Хлеб хороший? Хлеб да. хороший? Да. Клеб хороший, да. Цены гуманные да, на, сегодняшний да, на сегодняшний день? На да. сегодняшний день. Гуманные но цены. Но стоять возле нашего дома он не будет. Хорошо. Да да, да нет, да, ну ты снова. за рыбу Извините, нет. я не пользуюсь вашим хлебом, и я не хочу, чтобы на моей зеленой зоне стоял ваш хлеб. Да при чем Ни при чем. Вот не хочу я, и все, имею на это право. Ну, ну, все, имею что, на это, это право. И не надо давить и на и нас. Подскажите мне, пожалуйста, уважаемые сограждане. Есть, есть еще один вопрос. Так, подскажите. подскажите на чем? Вы вы скоро, да? хороший... скоро хорошие цены. Может быть, вы порекомендуете куда мне перенести? Вот это уже -то другую точку. Да. Да. Я, вот это должно быть в идеале. Вот, вот давать. Вот, вот не за да. человек, да. вы понимаете? Нет, У -у -у. можно собрать целый Майдан. данные. Надо делать загадки, да, соберем, если надо будет. И вот, и вот теперь на скидку. Это же. Опять же, зачем собирать? Это яркие представители общественности. Правильно я говорю? О, активная вот позиция. Актив, да, активный позиция. Вот, вот, это вот, не вот скажите, часть. Вы не будете это... возражать. Вы не будете возражать, если да, я да. этот павильон поставлю условно. Вот, вот, вот где-то рядом с тем павильоном. Вот, я стороне. буду возражать, да. у меня окна выходят, я не имею покоя. Я буду возражать. Тот киоск еще тоже под вопросом. Да, Боже, так, а спасибо. при чем тут окна Простите, не были работать на 7 ну, часов вот сюда, у у Вот суньте его куда-то сюда, узаконьте вот эту землю. Не вот не на той стороне уже, ладно. Я вам хочу сказать, послушайте, говорите, что да, это да, лучше, чем я. вот тот. потому что нет. там да. товарищи там там да. собирают регулярно. Да, да, нет, не потому что, потому что там продают соответствующую продукцию. Понимаете, а хлеб это хлеб. Это еще если сравнивать, если с двух зубов, собирают меньше. Не, ну да, он работает. 7 часов. 7, часов. 7 часов до 8 вечера он ну работает. Да. Нормальный режим работы. Когда заключался договор. Ну, типа, вот магазин. он Не против? Нет. Против? Ну, напротив, он, да, типа. а Давайте а можем Давай а будем там, как Давай как я буду отвечать. Вот немножко дальше за парикмахерским. Он уже открылся, он уже работает. Лёва, вот в этом была сформирована арендная плата ежемесячная. 12 с половиной тысяч в месяц. И на протяжении если мне не изменяет память трех или трех с половиной лет, абсолютно минута в минуту, копейка в копейку, вот эта фирма перечисляла деньги за аренду земли. Вот мы об этом и говорим. А кому То есть, вы перечисляли? Минуточку. Аншоры, ну, ну, ребята. Ну, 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 ребят, ну, пос, и ну, вас кинули, пос... как ну, нас. Ну, Только вас на деньги, а ну, нас на наши права. Ну, ну, понимаете? Ну, ну это же уже что-то ну, что другое. Это офшоры или в Нижигой, это другой, или еще Потому так. что нас это не что интересуют такое? последствия. Вот потом да. создаются да. такие проблемы. Послушайте. Понимаете? Вас интересуют, интересует, куда идут Да, мы хотим. кушать. Да нет, ну вы хлебушек мой, хотите кушать. Я не хочу, например. Я не пользуюсь вашей продукцией. Мне, честно говоря, сомнительно, как вы его выпекаете. Честно говоря, вот это те тяп разные у вас меняются продавцы, эти, которые, извините, это я Это не нужно решать. Действительно, 10 человек. Нужно делать загальные сборы всех жителей. На каком питании у вас печь работает? Объясните мне, как Электрическая, да? Если бы у вас приняли, то... На угле, на угле нет. Нет. Ага. Я, я знаю, почему я знаю. задала этот вопрос. Добрый вечер. Добрый, Добрый вечер. Да, а понятно, а хорошо, ты что, расписалась в общем, решили. в документах, объясни, пожалуйста. В смысле? Я вот это вот... Я расписывалась? Да, твоя роспись стоит. Покажи мне. А ну покажите, пожалуйста. Где стоит кулак? Твоя роспись Моя роспись? Я роспица. вообще не видела, какая Я не видела, А ну покажи, вот, человек, Я вас Я смотрела документы, стоит твоя роспись. Я не удивлюсь, видели. что там где-нибудь моя квартира указана, которая, как говорится, то могла а вы тоже живете в этом доме? Я живу в этом доме. А где вы живете? Я живу на Миро. У нас два гитара леса. Вчера пришли. Вот при в какой? Я даже Очень не знаю, зимой. что я... Во -вот это... Мы не хотим, чтобы на нашу зеленую зону а пристояли вот это вот. Видите, как они работают. Вот это вот личный разговор. Я такие, я всегда изнурирую. Нет, нет, дело не в этом. Я такие и Нет, тут никто не пойдет на такие то да просто, ну, ему хочет поговорить просто, ну, спокойно, потому что я промолчу.